всегда сам царь ведет. С нами труд он разделяет, перед нами он боял. Счастье всяк из нас считает, умереть его глаза. Славны были наши деды, помнят их и шведы ляг. И парил орел победы на полтавских на полях. Чьи широкие шинели напоминали паруса, чьи шпоры весело звенели, и голоса, и чьи глаза, как бриллианты, на сердце оставляли след. Очаровательные франты, очаровательные франты минувших лет. Одним ожесточением воли выбрали сердце и скалу. Цари на каждом бранном поле и на балу. Вам все высоты были малы, и сладок самый черствый хлеб. О, молодые генералы! О, молодые генералы! Своих судеб! Три сотни побеждало трое, лишь мертвый не вставал с земли. Вы были дети и герои, Вы все могли, вы побеждали и убили, любовь и сабли острие, и весело переходили в небытие. О, как мне кажется, могли бы рукою полною перстней и кудри дев ласкать, и гривы своих коней. В одной невероятной скачке вы прожили свой краткий век, и ваши кудри, ваши бачки засыпал снег. Как важно крикнуть в миг атаки: «Вперед, славяне! С нами Бог! Ты нас сплотил в жестокой драке и от безверья уберег. Противник зависти и лести, ты нам кричал сквозь горький дым. Мы уцелеем только вместе, и только вместе победим. Нас вел вперед твой профиль царский, и виден был издалека беспечный кивер твой гусарский и знамя гордого полка. Бинтуя ссадины и раны средь поражений и побед, мы, повидав чужие страны, решили, лучше нашей нет. Бои прошли, мы уцелели, дым улетел, и даль ясна. Для достижения новых целей мы подтянули стремена, но после праздничной молитвы ты крикнул, осадив коня: «Я вас провел сквозь пламя битвы, а дальше с Богом, без меня». И 9-й гусарский тоже сюда. И вообще, ради Бога трубку дай, ставь бутылки перед нами, всех наездников сзывай за крученными усами, чтобы хором здесь гремел эскадрон гусар летучий, чтоб до неба возлетел я на их руках могучих, чтобы стены от ура и тряслись, и трепетали, чтоб
до самого утра нам вакханки танцевали. Ради бога трубку дай, ставь бутылки перед нами. Всех наездников взывай закрученными усами. Не фантазия это, не росказни. Ощетинившись в грозном каре, 8000 солдат Неверовского шли к Смоленску по летней жаре. Словно в акте безумной мистерии, верст 15 в дыму и в пыли, принимая в штыки кавалерию и теряя товарищей, шли. 8000 еще не обстрелянных встали в рост на пути у врага. Те, кому умереть было велено, шли не прячась, ведь честь дорога. Познакомился с царством Хароновым русской кровушки алчущий зверь, чтобы воинство Багратионова до Барклая дошло без потерь. Вот и день уже к вечеру клонится за неистовым солнцем вдогон, но Мюрат свою лучшую конницу вновь и вновь посылает в огонь. Сатанеет, не зная усталости, весь в доспехе закованный враг, но отбиты в блистательной ярости все 40 атак. Трижды праведен бой с иноверцами, вся земля, как единый редут, каждый холм, каждый кустик и деревце жребий твой отдалят, отведут. Этот подвиг в истории высечен, как потомков восторженный стих. 22 иноземные тысячи против русских 8. Но каких? Я не ропщу, я возведен судьбой, превыше всех я счастлив и я любим. Приветливость даруется тобою соперником моим, соперником моим. Но теплота души, но все, что так люблю я с тобой наедине. Но девственность живого поцелуя не им, а мне. Но теплота души, но все, что так люблю я с тобой наедине. Но девственность живого поцелуя не им, а мне. Бронился Марс на все лады, и молнии метал. Горел Смоленск, и черный дым над городом витал. А в зарослях, что вдоль реки, на правом берегу, засели русские стрелки и били по врагу. Их цепь немыслимо тонка, как шелковая нить, но наступающим полкам давала прикурить. В боях за честь родных руин не раз держали верх. Все молодцы, но был один, стрелявший лучше всех. Свой неприступный бастион среди плакучих ив с прошедшей ночи занял он француза супротив. То рядовой, то офицер свинец ловили в грудь. Все, кто попал в его прицел, ушли в последний путь. Противник нервничал, и вот, ругаясь на бегу, стрелков отменных целый взвод залег на берегу. Стреляли залпом и поврось, о времени забыв. Но вновь отмщение неслось из-под плакучих ив. Чтоб надоевшего стрелка в конец укоротить, приказ был отдан из полка орудие прикатить. Рванул заряд, за ним другой, картечь все валит с ног. Но не смолкает за рекой упрямый тот стрелок. Весь день, как в тире, сквозь кусты летели пули в цель. Лишь с наступлением темноты закончилась дуэль. И, всыпав пороха картуз в чугунное нутро, с досады выпустил француз последнее ядро. Наутро фронтом в полверсты, как разъяренный вепрь, французы, наведя мосты, форсировали Днепр. Шел неприятель, словно вал, не сдержан и криклив. Но вдруг сконфуженно смолкал вблизи плакучих ив. Пред ним, с улыбкой на лице, припав к земле своей, лежал убитый офицер из русских егерей. Казалось, битвой утомлен, прилег он отдохнуть. Разбив нехитрый бастион,
Картечь пронзила грудь. В кругу воронок, весь в пыли, средь сломанных дерев, обняв клочок родной земли, лежал российский лев. И было ясно до конца, что никакая рать святую землю у бойца не в силах отобрать. Гудел над родиной набат, как горная река, бледнели лица у солдат французского полка. А над позицией стрелка стоял, потупив взор, артиллерийского полка майор Фабер Дюфор. О, пощади! Зачем волшебство ласк и слов? Зачем сей взгляд? Зачем сей вздох глубокий? Зачем скользит небережно покров? С плеч белых и с груди высокой. О, пощади, я гибну без того. Я замираю, я немею. При легком шорохе прихода твоего я звуку слов твоих внимая цепенею. Но ты вошла, и дрожь любви, и смерть, и жизнь, и бешенство желания бегут, бегут по вспыхнувшей крови. И разрывается дыхание. С тобой летят, летят, летят часы. Язык безмолвствует, одни мечты и грезы. И мука сладкая, и восхищение слезы. И взор впился в твои красы, как жадная пчела в листок весенней розы. О, пощади, о, пощади, о, пощади. Известный партизанский командир Александр Сеславин рассказывал такой случай. В один из наших лазаретов привезли раненого пулей в грудь русского гренадера. Лекарь из пленных французов стал гренадера осматривать, сбоку на бок переворачивать, искать, где пуля засела. Боль адская, но гренадер стиснул зубы и не звука. Офицер из наших, раненый легко и лежавший рядом, спрашивает: «Что ж, братец, тебе не больно разве?» «Как не больно?» – тихо отвечает гренадер. «Мочи нет. Да только лекарь-то Хранц, негоже перед ним слабость свою показывать». Лекарь, очевидно, неопытный был, пулю искал долго. Офицер ответ гренадера передал соседям. Все притихли, молча наблюдают. Вдруг зубами заскрипел гренадер, а следом стон тихий вырвался. Что такое? А он, с трудом повернув голову к офицеру, говорит: «Я не от слабости, от стыда, ваше благородие. Прикажите лекарю, чтобы он меня не обижал». «Да разве он тебя обижает?» – спрашивает офицер. «А зачем он мне спину щупает? Я русский. Я грудью шел вперед». Простите, право, виноват, но если б знали, как я рад, ах, если б знали, как я рад своей отставке благодатной, теперь спокойно ночи сплю, спокойно ем, спокойно пью. И посреди собратьей ратной вновь слав и вино пою. Чем чахнуть от любви унылой? Ах, что здоровей может быть? Чем подписать отставку милой или отставку получить? Ра-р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 а
Теперь спокойно ночи сплю, спокойно ем, спокойно пью, и посреди собратьи ратной вновь славу и вино пою. Чем чахнуть от любви унылой, ах, что здоровей может быть, чем подписать отставку милой или отставку получить. Я погибну в бою на усеянном трупами поле, на глазах у солдат, отбивающих вражеский вал, и уйду навсегда с этой многострадальной юдоли, так как должно герою, как с детства об этом мечтал. За мгновение до смерти, подняв опаленное знамя, приободрив бойцов, я рванусь безоглядно вперед, и опустится мгла, и разверзнется небо над нами, и Господь всемогущий к ответу меня призовет. Уцелеть суждено или погибнуть, на все Божья воля. И уж точно не нами придуманы эти бои, и солдаты меня попытаются вынести с поля, и погибнут от бомбы, попавшие в носилки мои. И на том самом месте, где высились груды убитых, где пропитана кровью солдатской густая трава, безутешно скорбящим воздвигнет святую обитель в память горькой утраты моя молодая вдова. Брат мой Павел еще под Смоленском проявит отвагу, будет ранен в бою рукопашным клинком и штыком. Даже сам Бонапарт в восхищении вернет ему шпагу, удостоив почетного пленника гордым кивком. Перед мощью врага мы не дрогнули, не отвернули, мы вцепились друг в друга, а там, как Всевышний решит. Вот и брат Николай будет ранен французскую пулей и покинет сей мир, и на небо ко мне поспешит. Сколько раз приходилось зубами скрипеть от бессилья, подставляя бока под врага ненавистную плеть, но когда вдруг поймешь, у тебя за спиною Россия. В мире нет супостата, способного нас одолеть. Покидая защитников багратионовых флешей, я уйду с твердой верой в победу и с пулей в груди. И смотритель у райских ворот спросит, кама грядеши, и узнает меня, и устало кивнет, проходи. Музыкант, играй, пой, сегодня будет славный бой, и каждый, став самим собой, покажет, кто он есть. Кому в веках подонком слыть, кому позор с фамилией смыть, пусть каждый сам отыщет смысл в коротком слове честь. Уже донесся звук трубы, уже нацелен перст судьбы, но предсказать итог борьбы я право не берусь. Тут подлый будет подлецом, тут храбрый будет храбрецом, тут слабый будет мертвецом, и трусом будет трус. Нас я в нарок сюда собрал, не видно глаз из-под забрал, и от противника добра, увы, напрасно ждать. Чей конь послушней и быстрее, чей меч надежней и острей, чье сердце жарче и честней, тому и побеждать. О, если б было так всегда, тогда и горе не беда, и от законного суда не скрыться наглецу. Утихнет плач, умолкнет стон, и негодяй покинет трон, и на мечах сойдется он со мной лицом к лицу. Но я, как видно, поспешил, и кто-то за меня решил, и вот достали палаши втроем на одного. Я размечтался, вот чудак, зло не сдается просто так. Ну что же, я готов пытать, посмотрим, кто кого. Парам-парам-парам-парам-парам-парам-парам-парам. Парам-парам-парам-парам-парам-парам-парам. Пылала русская земля, гудел набатный звон. В палатах каменных Кремля не спал Наполеон. Неразговорчив и угрюм сидел он за столом, и вихри невеселых дум кружили над челом. Хоть небо посылало знак, но им он пренебрег, и сразу все пошло не так, как замышлял стратег. Мираж растаял, словно воск, и пала пелена. Пред ним упорство русских войск и скифская война. Уж нет в лесах чужой земли былого куража. Две русских армии прошли по лезвию ножа, к назначенному рандеву пробились на штыках, лихого маршала Даву
оставив в дураках. О, где же вы, мои лихие, неукротимые мои? В каких неведомых стихиях, пока замаливал грехи, я вели вы тяжкие бои. Какие вас ласкали ветры и раздували паруса, забыв меня, слуги метры. Какие ваши километры благословляли небеса. В былых сражениях, безусловно, вы превосходно знали толк. Но вот опять стучат подковы. Куда же, господин полковник, ведете вы гусарский полк? Какие новые атаки воспламеняют вам сердца? Какие яростные драки? Мундиры поменять на фраки вам не позволят до конца. Наш сельский быт, как сталь, покоен, шторма шумят от нас вдали, и звон далеких колоколен едва тревожит в хлебном поле дыханье ровное земли. Но сердце рвется, сердце плачет и вдаль тревожную зовет, туда, где рыцари удачи необозримой степью скачут, в края, где их никто не ждет. Но я-то знаю, я-то верю, свою поклажу сняв с плеча, ногами пол земли измерив, в мои незапертые двери вы постучитесь невзначай. И чувство брушится лавина давно томящихся внутри, когда осенней ночью длинной мы соберемся у камина, и вот тогда поговорим. Уж мы тогда поговорим. На лабиринт походных карт, сжимая кулаки, взирал угрюмо Бонапарт. Ходили желваки, и как бы ни был утомлен, и сколь не пил вина, он вспоминал, как страшный сон, кошмар Бородина. Отборных войск могучий вал, как многорукий спрут, до поздней ночи штурмовал всего один редут. И что услышал он взамен блистательных побед, спросив: «А сколько взято в плен?» «Монсир, а пленных нет». Покуда чувствует нога земли родную твердь, солдаты милости врага предпочитают смерть. Их генерал Багратион стоял подобно льву, и ни один наш батальон остался там во рву. Сияло солнце высоко, сменив ночную тьму. Уже тогда бы глубоко задуматься ему. Вот роковая та черта, за ней лишь мрак да тишь. Не лучше ли все послать к чертям и ну домой, в Париж? Но верой, что победы ждут, как брагой опьянен, уроком битвы за редут не внял Наполеон. И черный ангел пролетел, зашторив небо синь. Лишь ночь да груды мертвых тел. Все кончено. Аминь. На придворных балах, под огнем фейерверков, забияка Эрос ваши судьбы вершит. Здесь один только жест может все исковеркать, и один только взгляд может все разрешить. В ослепление душа вдруг поверит злословью, и смертельной враждой обернется игра, господа юнкера. Не шутите с любовью, здесь кончается смех, господа юнкера. Не дай бог, если вы грешный плод надкусили, на осколки души не наложишь бинты. Просто каждый из вас
достояние России, от кадетских погон до могильной плиты, оскорбление чести смывается кровью, и обидчик едва ли доживет до утра, господа юнкера. Не шутите с любовью, будет грустным финал, господа юнкера. Все у вас впереди, и балы, и парады, и кровавая рубка наотмашь с плеча. Вас, конечно, найдут и чины, и награды, и любовь, если вдруг не погаснет свеча. Я хотел вас вернуть к озорному застолью, но застыл над бумагою кончик пера, господа юнкера. Не шутите с любовью, жизнь ведь так коротка, господа юнкера, господа юнкера. Не шутите с любовью, жизнь и так коротка, господа юнкера. Вернувшись из заграничного похода, Денис Давыдов любил вспоминать один случай, произошедший в Париже. Собрались штабные генералы, ненавидевшие Кутузова и завидовавшие ему, и на холме наблюдают, как наша пехота в Париж входит. Погода чудесная, солнце, музыка, парижанки с цветами, картина на всю жизнь. Солдаты идут весело, с песнями, шагом широким, а не гусиным, не прусским. Шинели и ранцы в пыли, кивера прострелены, сапоги стоптаны. И утомление на многих сказывается, еще бы! Всю Европу с боями прошли, полководцы непобедимого победили. Но пародирам не суть важна, а внешность. Лупят на солдат глаза бараньи, перешептываются, морщатся. В это время и подъехал к ним один из наших боевых генералов. Поздоровался, спрашивает: «Что это вы не весело, ваше превосходительство? Войска-то наши как идут, смотреть любо!» Пародиров за живое задело. Вытянули шеи, как гусаки, и залопотали: «Можно ли вздор такой говорить? Плохо войска идут. Совсем устав забыли, шеренги неровные, одеты не по форме, пряжки не чищены. А шаг у солдат каков, шаг каков! Заново учить шагу надо!» Посмотрел генерал на педантов тупоумных, усмехнулся и говорит: «Смею, однако, заметить, ваше превосходительство, что это тот самый шаг, коим мы дошли до Парижа». Откозырял и уехал. Когда осенней сыростью венчан, рассвет лишь тлеет в синей глубине. Мужчины, храбрецы, кумиры женщин, седлают боевых своих коней. Еще сердца их полнятся уютом, и шпаги дремлют в ножнах до поры. Но близок час, когда в сражении лютом, споткнувшись, кто-то выйдет из игры. Споткнувшись, кто-то выйдет из игры. Эфес и шпаг спокойно гладят руки, карьер коней надежен и упруг. Мужское счастье знать в жестокой рубке,
что со спины тебя прикроет друг. Но ежели судьба его спесива, удар клинка врасплох его застиг. Знай, безразлично, где возьмешь ты силы, но конь твой должен вынести двоих. Из боя должен вынести двоих. Вы чудаки, вы Дон Кихоты века, и вашим копьям некогда ржаветь. Увы, как мало нужно человеку, чтоб в сытости душою очерстветь. Пусть звездный свет из-под копыт струится, под жарким солнцем в слякоть и в пургу. Я знаю, эта юность наша мчится, покачиваясь в седлах на скаку, покачиваясь в седлах на скаку. В Европе путь всегда один, в любые времена. Взял, скажем, Вену или Берлин, и кончена война. Народ, понятно, в стороне, за всех решает знать. А в этой варварской стране как можно воевать? Ну где еще встречали вы, чтоб яростью ведом обычный мещанин Москвы сам подпалил свой дом, чтоб развернуть в обратный путь непрошенную рать, не дать ни охнуть, ни вздохнуть, ни перезимовать? Винить Всевышнего грешно, он всем за все воздал. Наполеон смотрел в окно и все чего-то ждал. Впервые на исходе дня необъяснимый страх зловещим отблеском огня дрожал в его глазах. Когда под ложечкой сосет, внутри вскипает злость. Он вдруг почувствовал, что все лишь только началось. Казачий посвист, волчий вой, коварный русский лес — за Малоярославец бой, за Вязьму, за Смоленск. А уцелевшие в огне и те обречены, они останутся на дне реки Березины. Цель, что казалась так близка, лишь грезы и обман, и станут призраком войска дву на десяти стран. Они прочувствуют всерьез сквозь тонкую шинель и обжигающий мороз, и вьюгу, и метель, и глада тощая рука терзать им будет плоть. И отвернется на века от грешников Господь. Камина пламенный азарт грел спину горячо. Вдруг как-то зябко Бонапарт повел своим плечом и процедил сквозь узкий рот, не повернув головы. Седлать коней, трубить поход, уходим из Москвы. Моя душа, дыханье Бога, а без нее и плоть мертва. В храм уводящая дорога, мысль, облеченная в слова, богатством, почестями, славой, как Люцифер меня прельщал. Но в дураках остался дьявол, я душу Богу завещал, я душу Богу завещал. Вся жизнь моя — клинок проворный и слово звонкое — подъем, подчинена сигналам горна, и ночь полночь, и ясным днем. Ее в ожесточенной схватке длинна она или коротка, отдам отчизне без остатка всю до последнего глотка, всю до последнего глотка. Вот сердцем
никакого сладу. Оно трепещет каждый раз от одного лишь только взгляда неосторожных женских глаз. В груди восторженно и страстно то замирает, то дрожит. Оно лишь женщине подвластно и только ей принадлежит. И только ей принадлежит. А что гусару остается, помимо водки и войны? Честь, ведь она не продается, поскольку нет ей цены. Звучит сигнал, и в стремя ногу в атаку марш, в огне, в дыму. Красотке сердце, душу Богу, отчизне жизнь, судьбе дорогу. Но честь простить никому, но честь ей Бог никому. В походе, на пируле, не все ли равно? Мне подарили пулю с Бородино. В двухвековом полете, забыв стрельца, не умертвивший плоти кусок свинца. Он был исторгнут жерлом из-под штыка, но не нашедший жертвы пронзил века. Дни унеслись, как кони в простор полей, и вот он на ладони лежит моей. Смог уцелеть едва ли приемля рог и тот, в кого стреляли, и сам стрелок. Но памяти осколок, что дан мне был, уж тем одним мне дорог, что не убил. Не пробуждай моих безумств и исступлений, и мимолетных сновидений не возвращай, не возвращай. И мимолетных сновидений не возвращай, не возвращай. Не повторяй мне имя той, который память мука жизни, как на чужбине песня отчизны изгнаннику земли родной. Не возрождай меня, забывшие напасти, дай отдохнуть тревогам страсти и ран живых не раздражай. Дай отдохнуть тревогам страсти и ран живых не раздражай. Или нет, сорви покров долой, мне легче горе своеволье, чем ложное холоднокровье, чем мой обманчивый покой. И скоро, силою вещей, мы очутились в Париже, и русский царь главой царей. Когда в марте 1814 года русская армия-победительница вошла в Париж,
столица Франции оставалась целой и невредимой. Благодаря решению императора Александра I не мстить Парижу за сожжение Москвы, но сохранить его как центр великой европейской культуры. Император Александр Павлович много сделал для парижан. Прежде всего он приказал нашим войскам соблюдать порядок и спокойствие, чтобы никоим образом не опорочить честь русского мундира. Русскому воинству запрещалось что-либо брать бесплатно, только за деньги. Александр Павлович освободил дома парижан от воинского постоя. Казакам Платова и кавалергардам запрещено было располагаться в парках и скверах, дабы лошади не нарушили чистоты и благоустройства этих заведений. Наконец, Александр Благословенный освободил всех пленных, заявив, что он не воюет с французским народом, но только с его кровавым диктатором. И вот наступил этот необыкновенный день, 19 марта 1814 года. Ярко светило солнце. Звуки военного оркестра оглашали далеко вокруг. Казалось, весь Париж вышел навстречу победителям. Все – улицы, бульвары, балконы, террасы, окна, ступеньки – все было заполнено ликующим, восторженным народом. По улицам Парижа, на прекрасных лошадях, с великолепной выправкой, с мужественным достоинством победителей, в расшитых золотом мундирах прогорцевали отборные молодцы. Во время пребывания победителей в Париже почти каждый день проводились балы, маскарады, приемы, карнавалы. Оказалось, что наши офицеры не только умеют воевать, они с необыкновенным остроумием и учтивостью свободно изъяснялись по-французски. А уж как пели, играли, танцевали. Наши гусары, кавалергарды были нарасхват у француженок, которые за время войны истосковались по мужскому населению, почти поголовно призванному в армию и погибшему в полях Европы и снегах России. Когда же русская армия покидала Париж, дело доходило до конфуза. Француженки брали в плен наших солдат и офицеров, отбирали у них одежду и запирали в комнатах на ключ. Эту ночь я не смогу забыться, сон отгоняя от усталых глаз. Ведь в эту ночь я выдумаю вас, но так, чтобы ни в чем не повториться. Магнит ресниц и магия руки, тревожный жест, чуть слышный шелест платья, желанию внемля или вопреки. Нет, этого не в силах осознать я. Из полувзглядов, из обрывков фраз, из дивной тайны душ ощущения, из робости и головокружения я сотворю, я выстрадаю вас. Под звуки арфы, скрипки и свирели, молитвы тех, кто дорог мне и мил, я выдумаю вас на краткий миг, чтоб вы немного сердце мне согрели. На поле бранном тишина, огни между шатрами. Друзья, здесь светит нам луна, здесь кров небес над нами. Наполним кубок круговой, дружней, руку в руку. Запьем вином кровавый бой и с падшими разлуку. Кто любит видеть в чашах дно, тот бодро ищет боя. О, всемогущее вино, веселье героя! Тот наш, кто первым в бой летит на гибель супостата, он слабость падшего щадит и грозно мстит за брата. Он взором жизнь дает полкам,
Он махом мощной длани их мчит во сретение врагам в средину шумной брани. Ему веселье, битвы глаз. Спокоен под громами, он свой последний видит час бесстрашными очами. Хвала тебе, наш бодрый вождь, герой под сединами. Как юный ратник, вихрь и дождь, и труд он делит с нами. О, сколь с израненным челом пред строем он прекрасен, и сколь он хладен пред врагом, и сколь врагу ужасен. О, диво! Се орел пронзил над ним небес равнины, могущий вождь главу склонил. Ура! Кричат дружины. Хвала сподвижникам вождям, Ермолов, Витязь юный. Ты ратным брат, ты жизнь полкам и страх твои перуны. Раевский, слава наших дней, хвала! Перед рядами он первым грудь против мечей с отважными сынами. Наш Милорадович, хвала! Где он пронесся с бранью, там мнится смерть сама прошла с губительную дланью. Хвала наш вихрь-атаман, вождь невидимок Платов! Твой очарованный аркан — гроза для супостатов. Орлом шумишь по облакам, по полю волком рыщешь, летаешь страхом в тыл к врагам, бедой им в уши свищешь. Они лишь к лесу, ожил лес, деревья сыплют стрелы, они лишь к мосту, мост исчез, лишь к селам пышут селы. И честь вам, падшие друзья, ликуйте в горной сени, здесь ваша верная семья, вождей минувших тени. Хвала вам будет оживлять и поздних лет беседы. От них учитесь умирать, так скажут внукам деды. При вашем имени вскипит в вожде ретивом пламя, он на твердыню с ним взлетит и водрузит там знамя. Пам-пам-пам-пам, на-ра-ра-ра-ра-дам, пам-пам-пам-пам, на-ра-ра-ра-дам, пам-пам-пам-пам, на-ра-ра-ра-ра-ра-дам, пам-пам-пам-пам-пам, на-ра-ра-ра-ра-дам, пам-пам-пам-пам, на-ра-ра-ра-дам, пам-пам-пам-пам, на-ра-ра-ра-ра-ра-ра-дам. Покуда кровь по жилам, а не квас течет, в глазах огонь, в руках гитара. Кого еще влюбляться, как не в нас? Ужель соперник сыщется гусар? Но минет ночь, неумолим рассвет. Что ж, господа, нам счастье не по чину. И женщина, когда выходит в свет, берет мужья солидного мужчину. Пусть дивных глаз другому отдан луч, и сердце пленено другим, и мысли пол жизни отдадим за поцелуй, и без того короткой нашей жизни. Вино не застоится в погребах, от сапога не подвыкнет стремя. Вкус жизни на бедренных губах мы чувствуем во много раз острее. И чтоб закрыть дорогу подлецам, стремящимся проникнуть в наше братство, друзей мы выбираем по сердцам и по уменью пить, любить и драться. Вращается фортуны колесо, то бешено, то медленно и чинно, как труд. Разглядеть ее лицо, когда так часто видишь только спину. Отечество презренные враги, охота ли вам изведать нашу силу? Не делайте поспешные шаги, и наш совет, не трогайте Россию. Нас вновь пленяет боя круговерть, своим аршином наш уклад не мерьте. Мы живы, слава Богу, ну а смерть, что за печаль, нам некогда о смерти. Хрусталь звенит, и золото, и медь, и жизнь грош цена в безумном мире. Но кто-нибудь опять за нашу смерть себе добавит крестик на мундире. И сталь звенит, и золото, и медь, и жизнь грош цена в безумном мире. Но кто-нибудь опять за нашу смерть себе добавит крестик на мундире. Пам-пам-пам-пам, на-ра-ра-ра-ра-дам, пам-пам-пам-пам, та-ра-ра-ра-дам, пам-пам-пам-пам, та-ра-ра-ра-ра-ра-дам, па-дам. Я был там, под этой пронзительной высью.
и видел в смятении души, как шли кирасиры, уверенные рысью, сжимая в руках палаши, как будто возникнув из дымного ада, предвестником лютой беды, сверкающей лавы стальная армада вгрызается в наши ряды. Любая волна разобьется о камень в мельчайшем своем серебре, так, вдруг ощетинившись грозно штыками, атаку встречает каре. И здесь ни при чем ни чины, ни награды, лишь доблесть в крови и в поту. И, кажется, нет неприступней преграды, чем вера в свою правоту. Сквозь дым и разрывов неясные блики достаточно только взглянуть, как мчатся уланы, тяжелые пики нацелив противнику в грудь. Навстречу гусары, шальные рубаки, своих подгоняют коней. О, сколько же их после этой атаки отправится в царство теней! Земля содрогнется от залпов орудий вдоль берега колоч реки. Крест-накрест ремнем перетянутой грудью пехота ударит в штыки. Они замелькают в бою рукопашном, и сердце вдруг сталью прожжет. И тот, кто мне скажет, что это не страшно, цинично и пошло солжет. Бледнеет и меркнет любая награда на этой священной войне с желанием геройски погибнуть, ведь правда на нашей была стороне. Так будет и впредь, помяни мое слово, и всяк умереть будет рад, как августа месяца 26-го, но ровно 2 века назад. Я люблю кровавый бой, я рожден для службы царской. Сабля, водка, конь гусарский, с вами век мой золотой. Я люблю кровавый бой, я рожден для службы царской. Я люблю кровавый бой. За тебя на черта рад наша матушка Россия. Мне походная стихия слаще чина и наград. За тебя на черта рад наша матушка Россия. За тебя на черта рад. Пусть дрожит Наполеон, посетив пределы наши, он не раз еще попляшет нашим гневом опален. Пусть дрожит Наполеон, посетив пределы наши, пусть дрожит Наполеон. Я люблю кровавый бой, я рожден для службы царской. Сабля, ташка, конь гусарский, с вами век мой золотой. Я люблю кровавый бой, я рожден для службы царской. Я люблю кровавый бой. Слушай! Слушай!